Здравствуйте. В этот день на телефон пришло штормовое предупреждение. Падали деревья в городе. Я в этот день был, работал, и мне пришлось... Я не знал, как поставить машину вечером. Прям под самые окна поставил для того, чтобы на нее не летели ветки, не упало дерево. Ну, все благополучно. С одной стороны, совершенно страшная ситуация, опасная. А с другой стороны, я подхожу к плавательному бассейну, березы прямо полощутся в ветре, сосны клонит. Природа гораздо более одухотворенной. Кажется, вот в этот совершенно невозможный ветреный день. Два отношения. С одной стороны, отношение удобства, а с другой стороны, отношение эмоциональное. Эмоционально, какой большой ветер напал на наш остров. С домов сорвал крыши, как с молока, пену. Поет об этом Навяла Матвеева. Два отношения. Выгоды и отношения эмоциональные. Они противоречат друг другу очень часто. Всего вам доброго.